Здравствуйте! Вы смотрите программу «Актуальное интервью». В новостной ленте мы все меньше видим публикации о проблемных новостройках. Между тем, в регионе ежегодно сдаются десятки школ, других социальных объектов, вводится жилье по программе сноса ветхого аварийного жилья. И всюду строительство ведется под пристальным государевым оком. Какие требования предъявляются к застройщику надзорных органов? Об этом поговорим сегодня с первым заместителем руководителя управления Госстройжилнадзора Якутии Владом Пермяковым. Влад Михайлович, здравствуйте. Здравствуйте. Что же такое государственный строительный надзор и какие объекты ваше ведомство контролирует? В целом в строительстве у нас идет повсеместно. Значит, и есть категории объектов, по которым обязательно нужен по закону надзор со стороны государства. Они четко определены в 49-й статье Градостроительного кодекса. Если кратко говорить о технических характеристиках, там, в принципе, требований много, но основные, если говорить, это больше 1500 квадратных метров и больше 2 этажей. Если объект больше 1500, как я сказал, то вне зависимости от форм собственности, от финансирования, все эти объекты должны подпадать под государственный строительный надзор. Управление Госстройжилнадзора Республики – это уполномоченный орган госвласти, который в республике реализует этот надзор. Предметом Госстройнадзора является соответствие строящихся или построенных объектов требованиям проектной документации. То есть сначала разрабатывается проектно-сметная документация, проходит экспертизу, потом приходит к нам и начинается стройнадзор. Итогом нашей работы является выдача заключения соответствия построенного объекта требованиям технических регламентов и проектно-сметной документации. Без этого объект не может быть введен в эксплуатацию. А какие нормы застройщики чаще всего нарушают? И есть ли предварительные итоги работы управления за третий квартал? При проведении государственного надзора наши инспекторы в основном в первую очередь, конечно, мы обращаем внимание на несущие конструкции, на несущие элементы, которые обеспечивают целостность конструкции, безопасность зданий и сооружений. Вместе с тем, конечно, возникает вопрос. Есть в ходе строительства выявляется нарушение, тогда у нас составляется акт, предписывается предписание со сроком устранения. Ну и, конечно, если не устраняется, у нас имеется и ряд наказаний. Основная статья у нас это 9.4 Кодекса об административных правонарушениях. Там две части. Первая часть это более-менее такие, скажем так, несерьезные нарушения. Там штраф от 100 до 300 тысяч рублей. Можно и предупреждением отделаться. А вторая часть, если речь идет о безопасности граждан и здоровье граждан, значит, тут более серьезная статья, тут от 300 до 600 тысяч рублей. Работа ведется, если действительно застройщики не справляются, приходится наказывать. Здесь, если за 3 квартала говорить, у нас больше это статистика, потому что мы не ведем, не заинтересованы должны быть по реализации каких-то программ, потому что это будет конфликт интересов, наверное. У нас за 3 квартала 874 проверки было по строительному надзору, 227 предписаний выдано, 440 протоколов об административном правонарушении, штраф. И выдано на сегодня 64 заключения соответствий. Подчеркну, что у нас 3-й квартал, в основном у нас идет сдача объекта, это 4-й квартал, у нас есть природно-климатические характеристики, и в целом объекты сдаются в основном 4-й квартал. До конца года еще ожидается больше 100 объектов для завершения. Влад Михайлович, а как вы в целом оцениваете качество возводимого жилья? Влияют ли ограничения, которые были связаны с распространением коронавирусной инфекции и удорожание цен на строительные материалы, на качество строительства в республике? В целом, по качеству я бы сказал удовлетворительно, но вместе с тем, как я уже сказал, в ходе строительства все равно возникает вопрос. Здесь, сами знаем, да, есть понятие обманутые дольщики. У нас на сегодня 8 объектов по республике. Надеюсь, уже в будущем они не появятся с новым финансированием, с новым принципом финансирования. Значит, возникают вопросы после сдачи даже объектов, естественно, надо признать. Но сейчас я хочу еще подчеркнуть, что я говорил, что больше 1500 квадратных метров только объекты мы не надзираем. Но есть моменты, где, допустим, по детям-сиротам маленькие объекты строятся. Вот по таким объектам есть нормы и пункты, где мы надзираем даже маленькие объекты, которые, в принципе, не подпадают под градкодексу. Если говорить про пандемию и рост цен, управление неправомочно или мы не имеем права надзирать за финансовой составляющей строительства. Поэтому здесь я выскажу свое личное мнение, как строитель, наверное.
естественно, удорожание цен и пандемия все-таки влияет на ход строительства. Здесь каждый второй, если не каждый строитель, приходит и говорит, что у них проблемы связаны с удорожанием цен, с рабочей силой. Здесь Министерство строительства во главе с министром Павлом Павловичем Клычаном ведется работа, но это их не работа. У нас задача немножко другая. Здесь для меня четко, ясное, определенное понятие есть. Вот эта вот внешняя конъюнктура рынка не должна никоим образом влиять на качество строительства. За этим мы следим, и за это мы будем наказывать. Если вы не можете сдать объект, качественный объект в срок, то лучше уж переносить на будущий год. Вот и все. Влад Михайлович, давайте рассмотрим с вами такую ситуацию. Вот, например, во дворе начинает возводиться какая-то постройка, начинается процесс строительства. По каким признакам можно определить, законное это строительство или нет? И что должны сделать компании-застройщики, выходя на объект? Ну, сходу тут определить, самострой это или нет, очень крайне сложно. Но основные такие, знаете, паспорт объекта должен быть обязательно на фасадной части, ограждение объекта. Ну и всегда можно обратиться в органы местного самоуправления, выдано ли разрешение на строительство. Если будут признаки нарушения, можно смело обращаться тоже в наше управление до выяснения. Значит, по строителям. Естественно, самое главное для начала строительства – это разрешение на строительство. Процедура разрешения на строительство у каждого муниципального образования есть. В принципе, там тоже ряд документов должны собрать, все строители об этом знают. И если объект под надзором государственного надзора, то извещение о начале строительства должны направить в наше управление. А вот если выясняется все же, что застройка самовольная, то как решается такая проблема? Здесь возможен снос объекта? Как правило, выявляют органы местного самоуправления, опять-таки, да, если в случае с Якутском, это управы выявляют. Пакет документов направляется в наше управление, и начинается процедура выявления. Значит, назначается ответственный инспектор, выезжает на объект. Если подтвердится, что это объект самовольного строительства, то у нас административное дело производства начинается, штраф, протокол, и обратно этот пакет документов возвращается в органы местного самоуправления. Да, потом через суд должны эти застройки, эти объекты сносить. Да, у меня тоже позиция такая, что такие объекты надо сносить, потому что мы не знаем, они построились, во-первых, без надзора. Мы не знаем, какие материалы там были применены. Это в первую очередь безопасность здания и в первую очередь, конечно, граждан. А если объект возводится, скажем, на частном земельном участке? Да, вот здесь можно так условно разделить самострой на две категории. Да. Первый — это умышленно делают, допустим, зная, что нарушает, строят, допустим, какие-то объекты, коммерческие, может быть. Есть, приходят на протокол действительно к нам граждане, которые построили, допустим, ИЖС и не могут зарегистрировать. Потому что земельный участок не позволяет строить значит, на этом земельном участке то ли гараж, то ли ИЖС. Очень много таких территорий на территории города Якутска. Это зона потопления. Для МКД это 7-я подзона, все знают. Наверное, это связано с аэропортом Якутска. Поэтому тут посоветовал бы, наверное, перед началом строительства всегда посоветоваться со строителем, может быть, или с органами местного самоуправления, чтобы впредь не наткнуться на такие проблемы. Тогда давайте перейдем к темам более глобальным. Как ведется контроль строительства объектов при реализации национальных проектов? У нас в республике, если говорить статистику, да, на сегодня у нас 440 объектов капитального строительства в надзоре находится. 470, извиняюсь. Из них 126 это национальный проект. То есть практически каждый третий объект у нас в республике строится в рамках какого-то национального проекта. Это говорит о том, что у нас практически каждый третий объект строится за счет федеральных средств. Так? И для нас Градкодекс не разделяет понятие объект национального проекта или простой объект. У нас статус всех одинаковый. Но вместе с тем, мы сами знаем, надзор и контроль со стороны всех уровней власти по национальным проектам он особый. Сегодня у нас на сегодня выдано 17 заключений уже за 3 месяца. До конца года есть еще порядка больше 100 объектов, которые тоже у нас на особом контроле находятся, и у органов исполнительной власти, Минстроя и Минсельхоза, допустим, Министерства транспорта. Есть пару объектов, которые в зоне риска. Ну, я думаю, до конца года ситуацию исправится, и соответствующие заказчики примут меры для устранения отставания от графика производства работ.
Влад Михайлович, а если мы с вами будем рассматривать промышленные города нашей республики, там находятся ваши отделения, которые контролируют ход строительных работ? Ну, естественно, да, у нас работа идет по всей республике, не только промышленные, и северные районы, и промышленные. Если говорить про нацпроект или про жилье, допустим, вот из 126 объектов национальных проектов 56, это почти половина, это жилье. В основном жилье строится в городе Якутске и в промышленных городах, это Нерюнгри, Мирный. Там тоже есть квартальные застройки, по которым мы тоже ездим постоянно. И у нас, ну, под наблюдением, можно сказать, вся республика. А тем не менее, все еще продолжает широко обсуждаться пересмотр необоснованных или устаревших надзорных требований, предъявляемых к бизнесу. Как в целом здесь проходит реформа контрольно-надзорной деятельности в области строительства? Да, реформа у нас уже 3-й год идет. Сейчас, я бы сказал, не завершающая, а фаза активного внедрения реформы. С 1 июля у нас уже действует новый закон федеральный, 248 о государственном и муниципальном контроле и надзоре. В полный рост он будет работать с 2022 года, после того, как у нас будут приняты подзаконные акты и распоряжения правительства, и региональные нормативные акты. Сейчас у нас значит, на стадии согласования положения о региональном строительном надзоре. Основной принцип этого закона – это уменьшение нагрузки на бизнес и повышение качества. Да, это все делается в рамках увеличения инвестиционной, наверное, привлекательности региона, ну и страны в целом. Инструментом для этого должно для нас, для строителя, стать больше профилактики, нежели чем контрольно-надзорных мероприятий. Если мы говорим, что строительство – это ответственная отрасль, то есть количество посещения объекта у нас не уменьшится, то есть половина будет, наверное, контрольно-надзорные мероприятия, а половина – это профилактические визиты. В рамках профилактики мы не сможем выдавать предписания, не выписывать штрафы, допустим. Поэтому здесь нагрузка, наверное, ну, скорее всего, это точно уменьшится на бизнес, и с другой стороны должно повыситься качество. Здесь также хотел бы отметить, что вот то, что вы говорили про устаревшие нормативно-правовые акты, это есть такой термин Федеральное министерство использует регуляторная гильотина. Здесь в рамках этой регуляторной гильотины около 10 тысяч нормативно-правовых актов пересмотрено Министерством строительства Российской Федерации. Около 3000 из них уже переведены в формат рекомендательного характера. 7 тысяч уже все пересмотрены, переделаны и подстроены под реалии нашего времени. Самое главное в этой реформе для нас, для контролирующих органов, это найти ту золотую середину. Казалось бы, тут два совершенно полярных точек зрения на один и тот же процесс строительства, да, застройщики и надзорный орган. Здесь главное для нас это избежать избыточного давления на строительные организации, вместе с тем, конечно же, обеспечить качество и безопасность. Влад Михайлович, благодарю вас за то, что были сегодня гостем нашей программы, и спасибо вам за такую содержательную беседу. Напомню, вы смотрели программу «Актуальное интервью». До встречи. Берегите себя.